Assalamu alaikum, hürmetli kanalımız azaları. Assalamu alaikum, musafırda yürgen yurttaşlarımız. Sizlere növbetteki faydalı video görsətib ötəmiz. Xuda xaqlasa. Avropa dövlətində işləyən xalqla uçu abunəçilərimiz bolsa, bugünkü videomuz sizə üçün boladı. Bolqariya dövlətinə, Polşa dövlətinə, keyin Angliya dövlətinə gitiş neçə som budurdu? Həm Polşadan neçə som pul daxil olubmu? Həm Polşadan neçə som aylıq, Bolqariyadan neçə som aylıq, Angliyadan neçə som aylıq şular haqqında toxtalıb ötəmiz. Birə Polşa fuqarasının özü gələn üzərini söylətəmiz. Ortada pas rednik yox. Ötkən səfərlə səncərağımız bilən gəpləşvərik. İndi Polşa dövlətindən Renata isimli əpkəmiz gələn şunu özünü gəplətəmiz. Sizlər like basınla videomuzu axırına çək görünlə. İş izlə bürgənlərə bir tarqatıb bərinlə. Əsə getdik bir adresini çüntürəmə ürgən şəxər Dekkan Bazar yanındamız həmkar biznesi 3-cü kavatı 303-cü xana. Yenən bir adresi doğrumuzda Xalq Bankı caylaşqan, bən tərəfimizdə ürgən Sum caylaşqan, bən də Dekkan Bazarı caylaşqan. Orientir etib gələ verəsə, həmkar biznesi 3-cü etaj 303-cü xana. Əsəyinə 3-cü etara çıxdıq. 303-cü xana. Yenə səncərağımızın ofisi 94-318-47-00 telefon rəqamları. BMLL telefon qıla verəsə. İçana girəmiz, Allah xalasa bir danışdırıb ötəmiz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Harman, Sanjara, Şeriza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mikrofon, bayan. Nesel bir xatar, Allah xalasa bir abunatçılarımızı danıştırıb ötəli. Nesib etsə bir özünü danıştırıb ərsə. Здравствуйте, меня зовут Рената Куш. Я владелец компании Excellent Solution Group, которая занимается подбором персонала, точно граждан Узбекистана в Болгарию. Даже также властник компании в Узбекистане, которая занимается этим самым. Точно оформлением документов, которые касаются сотрудничества там же. Букиша Рената Куш, Польша Фарасы. Болгарияда Excellent Solution Group-ning direktori hisoblanadi. Ishchilarni ta'minlaydigan firma u. Shu bilan bir qatorda O'zbekistondagi Excellent Innovative-ning ta'sischisi bo'ladi. Вы объясните, пожалуйста, что такое шенгенская виза? Шенгенская виза, сначала, чем есть шенгенская зона? Это зона, которая охватывает 27 стран Европейского Союза. Od 1 января тоже Хорватию. И там, в этой зоне, отменено граничный контроль. Значит, что граждане этих стран могут перемещаться между странами без паспорта. Для граждан третьей страны, как граждан Узбекистана, означает, что чтобы вступать в эту страну, надо оформить шенгенскую визу, чтобы можно было съезжать между странами без ограничения. Шенген виза, бу Шенген зона, да, кинен девлетлере. Gəbnin qısqası ötüb qayıtış mümkün boğan zona biz viza kim saydınəsi etkən bolsa şu Şengen zonağa Şengen viza şu Eta dayot li prava rabotat na Şengenskim zona, Şengenski viza. В принципе, шенгенская виза выдается для встречи с семьей и друзьями, лечения, бизнеса и туризма. Шенгенская виза имеет тип С и значит, что она имеет право, человек, который получает такую визу, имеет право, чтобы в срок 90 дней, в каждых 180 дней в года перемещаться по шенгенской зоне. Кроме этих действий, которых я сказала, шенгенская зона абсолютно не дает права легальной работы на территории шенген-зоны. Более того, не можно поменять типа визы. Шенгенская виза имеет тип С. Рабочая виза, национальная виза евространы, в которой граждан третьей страны, допустим, граждан Узбекистана хотят поехать, имеет тип D. Не можно по законам поменять визы с категории C на категорию D.
Tym samym вопросом ответ jest, что не можно абсолютно работать на основании этой визы. Шенген визасы фақаткене давалануш үчүн, туризм сахасы үчүн ва карандашларны көрүш үчүн берилген виза хисапланып, у фақаткене 90 күнге 90 күн амал кылады. У Шенген визаны туры бу С болуп, ишчи кунака визасы Д менен умуман бир-бириге баалык эмес. Шенген визаны алып туруп, Шенген зонасына баргандан кийин ishchi kuchi bo'lganiki ishchi D vizasini olib bo'lmaydi. D vizaga o'zgartirib bo'lmaydi bu Schengen vizani. Schengen viza S viza. Bu vizani o'zgartirib bo'lmaydi D vizaga. Bu ishlash huquqini bermaydi. Ishlash uchun obязательно D viza kerak, rabochi viza D viza kerak. Angliyaga ketib qolamizlarda? Yo'q. Angliya sezon bilan ketsa bo'ladi o'z Angliya. Angliyaga ketish bu pulli narsa emas, pulli narsa. Bu ma hech qanday pasportnik kerakmaydi, o'zini saytlari bor. Shu saytlarga kirib, registratsiya etish kerak bo'lgan. Ish beruvchini o'zi saylab oladi. Shular orasidan qaysini ma'qul ko'rsa. Bu pulli narsa. Aylıklar hakkında mı toxtalab o'tsin? Neredeki aylıklar doğrusunda mesela? Polşa bilen Bulgariya. Kaki zarplata tam Polşa i Bulgariya? Każdy człowiek, któremu interesno pojechać w Eurostranu na zarobotki, должен посмотреć w internecie. Jest mnogo informacji, które касаются зарплаты. Nie nada słuchać ludzi, którzy mówią, a że zarpłata boli 2000 dolarów. Takoj zarpłaty w Europie dla ludzi, którzy nie znają języka strony, gdzie jedą, nie znają paszty niczego, nie mają opita roboty, nie tu. Jeśli by byli tak, za taką zarpłatę, na przykład no w Polsce, można znaleźć polskich grażdan. Zaczem тогда uzbekski grażdani tam? Nie nada. W Polsce zarpłata w pryncypie bazowa zarpłata dla niekwalifikowanej roboczej siły to jest 19 zł brutto za czas. To jest gdzie to około 12 zł na ruku, a 3, nie boli 4 euro w czas. Da? A поэтому, что я гражданка Польши, я знаю, что работодатели в Польше очень редко предлагают бесплатную квартиру. Поэтому, что там много украинцев и имеют опыт работы с ними. В принципе, они желают какие деньги за квартиры. Часто. Тоже надо смотреть, какие есть расходы насчет питательных продуктов. В Польше, например, но сейчас цены поднялись, и надо считать, сколько расход будет для человека в месяц. Например, средняя зарплата в Польше для неквалифицированных людей будет около 700 евро, расходы будет 300 евро около, остается на руках 400 евро. Тогда сами, пожалуйста, передумайте, интересно или не интересно. Polşa'daki aylıklar prostoy, adli işçiye saatine 4 eurodan köp vermiyorlar. Saatine 4 eurodan köp Polşa'da adli işçiye. Bu boladı 700 dolar etrafında boladı aylıkı. Ana расходам бабы кейм ондан 300 доллар расходы ба. Квартиралар үчүн бесплатный квартира жок. Польшада бермедилер. Занимат нетеди. Өздөрү төлөйдү пулуну. Грета 300 евро расходы ба. Калады ону 400. Жерде 2000 евро мисалан 2500 евро вада бер турганлар вупола polyaklarını üzem işçiydi. Onun için çetel fukarası gerek miydi onlara? Üzerinden tapıladı bu pola işçiydi o adam. 2000, 2,5 milyon, 1,5 milyon işçiydi o adama tapıladı üzerinden. Onun için çetelden işçi gerek miydi onlara?
O mesela yaxşı aylıqlarını alıb işləş üçün şunu kes kar yer borç gerek ya şoför borç gerek furan şoförü ya bir suvarçık bir zor karın iyisi borç gerek onun için. Tılına bir zetini biliş gerek. Rusçanı dün bolmadım deyən de barğandan ki palakçanı üreyen şey gerek. Еще скажу насчет квалифицированной силы рабочей в Польше, например, на сварщиков. В Польше есть такие законодательства, что человек, который есть гражданином третьей страны и хочет работать, например, на сварщиком, есть определенное законодательство, надо делать польский сертификат. Без этого сертификата абсолютно не может делать, не может работать сварщиком. Поэтому надо точно смотреть, какие принципы и условия работы кто-то предлагает, и надо быть осторожным, потому что много есть украинских посредников, как я раньше уже сказала, и украинских компаний, которые обещают нереальные условия работы. Люди там съезжают, и потом оказывается, что условия не такие, как обещано. Польшага еще геткенде. Bir de pasrednikler köp Ukrayna'nın pasrednikleri ya Priglash yine satadon yine bir şey satadon pasrednikler köp Aslanoy şula köp problema şundan köp boladı aldıydılar adamlarını şundan kavardan buluş gerek. Polsha w principie nie może, znaczy w Polsze граждан третьей страны, допустим, гражданин Узбекистана, который не знает языка, не может работать. Более того, будет проблем с оформлением визы, потому что посол спрашивает на русском языке. Если не может ответить, может быть отказ. Polsha barış üçün obязательно Rusçanı yaxşı biliş kerek, mülakat dərəcəsində. Bilmese posolsuvadan viza alıp bilmedi, pasol vermedi viza elçi. Polşanın vizasını. Hüccetler hakkında dokumenti. Dokumentlere bağlı olan absolut olarak da. Kim ne dokumenti? Yan taraf. İş açtığımı dokumenti bağlı olan absolut olarak kızı kadarak mı? Berbur çalapsa var mı? У вас этого и люди интересуются, у вас этого есть сертификат, чтобы лицензия, все... у вас это оригинальные все документы ваши, чтобы вы здесь в вашей компании. Да, есть, да, точно есть. Мы имеем полную лицензию и полное право заниматься такими действиями. Бага, меня сесси каноны. Еще информация о рабочих визах. Если человеку интересно работать в европейской стране, смотреть на какую страну хочет поехать, должен познакомиться, какое законодательство там есть. Самое главное, я слышала, что, например, в Литву оформляют документы на основании шенгенской визы. Это есть неправда. Не можно потом поменять типа визы с типа C на тип D, рабочая виза. Самое главное, если человек хочет работать, допустим, в Польше или, например, в Болгарии, подписывает документы, которые касаются оформления рабочей визы. Сначала это есть трудовый договор и описание места работы, где подробно стоит информация, чем человек будет заниматься. После этого, на основании документов, которые он оформляет, значит, справка о несудимости и дальше, диплома и так далее, паспорта, оформляется приглашение. Приглашение выходит в течение 2,5 месяца, около до 3 месяцев. На основании этого делается виза. Виза категория D. И, допустим, например, если говорим про Болгарию, виза выходит на 6 месяцев. Виза – это не есть основание для работы. Виза должна быть поменяна на ID-карте после приезда в территории Болгарии. Как получается ID-карта для человека, подписывает точно такой договор, на основании которого будет работал, и имеет право до легальной работы в срок такой, на какой вышло приглашение. Значит, первое приглашение выходит на год. В Польше виза выходит на такой срок, на какой подписанный договор. Значит,
jeśli договор ważny jest один год, тогда виза тоже будет важна один год. По фактам, закон, это тоже Европейский Союз, законодательство почти такое одинаковое. Тоже после приезда надо поменять визу на ID-карту. Это называется карта побыту. И имеет право до побыта в такой сам срок, как контракт, виза и ID-карта – то же самое. Если человек получает ID-карту, на основании этой ID-карты может работать только и выключно в этой компании, которая выдала эту ID-карту, nie może pamieniać roboty, żeby pamieniać robotę, nada działać, oformić nowe przygłaszanie na robotę, nowej wizu. Nie można skaczać między kampaniami. Po drugie, na osnowaniu tej ID karty, na przykład no polskiej, można zjeżdżać w strany Eurosojuza, toczno Schengen zony. Абсолютно не можно работать на основании этой ID-карты, потому что эта ID-карта дает право до работы только и выключно в стране, которая выдала эту ID-карту. Можно по поводу туризма, например, съезжать, а по-другому абсолютно нет. И если кто сделает нарушение законодательства в этом сфере, может быть, значит, граничная полиция, даже Frontex, имеет право штрафовать такого человека. Штраф начинается от 500 до 5, от 100 до 5000 евро, зависит от размера преступления, с включением депортации. Уже 23 марта депортовано 47 чуждых граждан, в том 17 граждан Узбекистана, которые нелегально пребывали на территории Польши. I deportacja oznacza zapret dla wjazdu w любой stronę Eurosojuza. Wiza, roboczy wiza, şu devlete barıp girip ID kartını alınca işiydi. Wiza bilen işlep olmuyordu. ID kartı alasan, şu ID kartı algan devletinde işlep yaşap bilesen. Bu Schengen zona giren takdirden başka devlete ötüp işleş hukukunu vermedi bu ID karta. Polşan'a karta pabidasan vermedi bu nersene de tuttu. Fakat yine varıp aylanıp gelip şimdi mümkün. Nesin sen Polşa'da yaşap işlep durursan aylanıp geliş gelse bol alır. Lekin işleş hukukunu vermedi. Özgertirip bol müydü hem ya aitkan değil Schengen vizanı S tipindeki vizanı D tipindeki vizaya özgertirip bulmuydu. D de yani bu roboçi viza de yani. Polşanaki priglaşeniyesi 1 yıla verilse Kardapa bitana 1 yıla takla beledi işkanası. Nitsel loha verse. Bulgariyaniki vizası, roboçi vizası D viza 6 aya surok bilen verildi. Bu şu devlete barıp girip işe caylaşıp ID kartını alınçasına yarıydı. ID kartı alınganından ki tamam. Şu ID kartı bilen bir yıldan üç yıla çeberledi bu ID kartı. Şu ID kartı bilen yaşap işe yürüyor yani. Keyin hava şu kaysi devletine rabochi vizasını algan bosanız şu devlette işleşiniz mümkün. Eğer Schengen zona giriyen varsa başka devlete varıp aylanıp gelişiniz mümkün Bolgan'a. Bu işleş hukukunu vermedi başka devlette. Jeszcze chciałem сказать насчет такой ситуации. Если кто решает нелегально работать, значит, оформляет документы для одной компании, после приезда захочет поменять компанию, по законам это почти невозможно, да? И решает работать нелегально. Хочу сказать, что такой человек берет на себя риск такой, что если что-нибудь случится в месте работы, все может случиться, даже несчастливый случай,
Такой человек не имеет трудового договора, то же самое не имеет сохранения, которое возникает с законодательства трудового кодекса. Значит, если случится что-нибудь на работе, за все расходы, касающиеся лечения или возврата в страну, откуда он пришел, платить сам. Расходы это есть большие. Второй момент есть такой, что если человека встретит миграционная полиция, они спрашивают, потому что видно, что лицо не такое, не этой страны, где он работает, и не имеет документов, имеет право штрафовать, отправить обратно в страну и еще поставить запрет. Запрет означает запрет для, не только для определенной страны Евросоюза, может быть запрет для всех стран Евросоюза. Eğer nelegal işçiyim dese, mesela kesel olup kalışı mümkün, başka buluşu mümkün şu vaktinde hemme banisanı, yani doktorunun rasvotunu özü kişisinden etişine doğru geledi. Hemme doktoram görüşe razı bula vermedi onu din, nelegal işlep, yani ne boğan adamla çağısını doktorlara neyse şula görüşü mümkün. Hem nelegal işlep migrasyonu sürücbağa ya bir neye kola çıkıp kaladığım basa ştraf etip yurtuna kaytarı beredi. Hem keyin zapretam alışı mümkün. Bütün Eurosoyuz zonasına girip bir milyon zapretine alışı mümkün. Nelegal işlep kola çıkıpse. Hem ştraf bir yanda hem zapret. Евросоюз, запомни. Следующий вопрос. Права и обязанности, вытекающие из рабочих мест для работника и работодателя. А можно на узбекском тоже? Если человек подписывает трудовой договор, с второй стороны трудовой договор должен быть подписан через работодателя. Значит, трудовой договор оформляется на основании трудового кодекса. В трудовом кодексе любой евространы описаны есть права и обязанности. Значит, человек не может уходить с работы, когда захочет. В трудовом договоре стоит определенный срок, когда заранее надо информировать работодателя, что он не хочет работать, либо хочет поменять работу. Також само есть с второй стороны. Если работодатель не доволен с работы сотрудника, чуждого гражданина, должен с предупреждением сказать, что согласно с трудовым договором от такого и такого числа расторгается трудовой договор. Если расторгается трудовой договор, також это означает, что человек не имеет уже права пробывать на территории определенной страны, потому что документы оформляются на основании трудового договора. И в течение до 30 дней должен покинуть страну. Z trudowego договора wynikает также обязанности для работодателя, потому что он должен относиться однаково до чуждых граждан, так как до граждан страны, где работаете. И если есть нарушение в этой сфере, есть определенные организации, например, IOM, это международная организация по миграции, которая занимается поддержкой чуждых граждан в этой сфере. В каждой стране Евросоюза имеет представительство такая организация. То, что работодатель обязан платить налоги за такого человека, это означает, что имеет право до пенсии и здравной поддержки, если что-то случится. Например, ищи рабочий виза билан, трудовый договор, контракт, ища барган боса, уз-узынан айтмин иштен кетип калышы, я ища бармен калышы, mümkünmez. Trudeau Dogor'da kontrakta yazılgan hemen ise. Eldinden agahlantırışı gerek.
iş veri uçunu. Ben indiki aydan işlemim ben ya işçilerimi öz yertirecek ben. De. Keyin şuna kadar bir iş veri uçu yani öz yertirecek. Bu masa elden aitmeyin ya kaç bitedi on masa ya başka kıladığım olsa ştrafı başka neleri keyin dokumentinde problem olup oluşu mümkün. Eldenen açık gerek. Doğru kontraktı neyini becerişi gerek. İşber uçam, işçem. İkisine abi yazınızı bu abi eder. İşber uçuna mı işçine? Я уже раньше сказала об этом, да, что не имеет права до медицинской, как сказать, сходить помощи, да, сходить врачу в больнице, если не, что-то не будет случиться. Даже и частные врачи не хотят заниматься людьми, которые нелегально пребывают на территории до определенной страны. Не имеет права до пенсии и рискует. Но есть органы, которые смотрят на чуждых сотрудников, чуждых граждан на территории данной страны. И если встретиться, ну, обязательно будут спрашивать про право пребывания на территории страны. Если не так есть, ну, наверное, будет согласно с законодательством какие-то решения поднимать. Ya ayta böttü bu yana aytadı. Ayt tuttu. Nelegalini işlese davalanış bir yada bir nayetiş problema bulalı. Davalanıp bulmuyordu. И еще есть один момент. Если человек нелегально работает, означает, что не имеет трудового договора. Значит, одним из прав работодателя, который возникает с трудового договора, есть платить за работу и зарплату во время. Если не платит работодатель, работник может обращаться в трудовую инспекцию или другие органы, согласно законодательством страны, где он работает, и попросить о помощь в этом сфере. Если не имеет трудового кодекса, работодатель говорит, что будет платить зарплату. И не имеет никакой обязанности, чтобы во время этой зарплаты поплатить. И такой человек не получит поддержки с никакой страны, потому что не имеет права работать там же. Договор с контрактом ищется, например, ищет айлакуна бермеса, есть ли жалоб этот, айт бермеди. Айлакун бермеди, не олды да. Hiç yere cevap etip bilmiydi. Legal işlese, договор, kontraktı boşa, ertengi aylıkını alıp ölümün kalsa ya bir gap sözde bulup kalsa, bir cevap varıp müracaat etişi mümkün, cevap etişi mümkün. Şimdi problemi bulup durdum ben de hiç belmedi. Anamda yardım verir ama. Eğer ne legal ne bosa, hiç kime dadına Allah'a ait ölmedi yapmış kalsa, Allah Allah'ın başka hiç miydi? Лично карта, значит, ID-карта выдается на срок такой, на какой подписан был договор, трудовый договор. ID-карта выдается для определенной компании, которая сотрудняет человека, там стоит также название рабочей позиции и имя, фамилия человека, который работает в этой компании. Человек не имеет права поднять работу в другой компании по законам, только и выключено в этой компании. ID-карта дает право, чтобы свободно перемещаться на территории страны, которая выдала этой ID-карту. ID-карта есть важна с паспортом, потому что там стоит номер паспорта. Есть тоже налоговый номер. Если что-то случится, где-то в больнице у врача надо показать, и на основании этого органа идентифицирует этого человека. Да? ID-карта
Kaysı devletten algan basa şu devlette yaşaş işleş hukukunu beredi hem bu ID kartada yazılgan boladı. Kaysı karxanada işleşi, ne iş etişi, kim pasport numarı, nalogoyunu numarı yazılgan boladı bu ID kartada. Bu ID karta bilen başka idarada işlep bir miydi? Fakat yine şu devlette yürüp işleşi mümkün. Şuna yaraydı bu, başka neresi yemez. ID kartada yani bu pasport değerini vermez. Kaysi idarada işleşin hakkında malumat boladı ve de ne doğrusunuzda ekenlikin hakkında malumat boladı. Bu ID kartada. Все можно покупать, я честно скажу. Такими, как я знаю и как слышала от людей, такими действиями занимаются украинские посредники. Все равно, если кто-то не будет решает покупать приглашение, берет на себя риск, что покупает приглашение, может, если получится оформить визу, приезжает в страну, которая выдала приглашение и оформил визу, и может быть так, что не имеет работы для себя. Потому что либо эта компания не сотрудняет на этой позиции, или этот человек не нужен, никто его не встречает, и потом надо после приезда, как я сказала, виза это не есть документ, на основании которого человек может работать. Визу после приезда надо поменять на ID-карты. Если он не покупал приглашение, берет на себя риск, что компании нету, и ни компания не хочет, просто продала приглашение, не может оформить карты, ID-карты, в этом самом моменте остается нелегальным мигрантом на территории страны, где он приехал, без права побыта и без права работы. Так? И снова это начинается, это самая информация, которая касается нелегальных мигрантов. Можно покупать, я не рекомендую этого делать, потому что это только несет проблемы и расходы. Лучше обращаться в компанию, которая профессионально занимается такими делами, и оформить так, как должно быть и как требуется, согласно законодательству страны, в которой человек хочет поехать. Приглашение сатып алышы мүмкін. Көп оны посредникле. Сау бол. Ukraylıların köpüsü hazır şu iş bilen şuğulanı tuttu ve de Urus'tan kendine ötken Ukraylıların mesi onun üstüne ötüp gitken Pırklaş yine satışmağa Boladı alıp varsa lakin bargandan keyin misik problemala küstürttü ula doğrusundan oylaş gerek bu işkana bay işkana mı ona Pırklaş yine yüveriyen onu işe kabul edip işletemi ya Başka bola mı? Kütüb almaydı hiç kim mesela işsiz kalıp geçişi mümkün ve de menerse pul, kuartira, yebiçiş, başkası boladı. Bu problemadan başka menerse bol muydu? Luşu teyari işe anık ne bilen bargan makul pırklaşıyla satıp almayı. Bu satıp alıp vize alışı mümkün. Bargandan keynem problemadan başka çıkmaydı. Onun için ID kartı almayınca bu viza bilen işlep bilmiyor. Vizanı ID karta alınca işiydi o. Şu devlete girip ID kartasını alış gerek bir iş kanalı. Şunu da işlep bilerdi işleyenler arasında. Если обращаетесь в какую-то компанию, которая занимается такими делами, тогда во-первых вопрос спрашивать про лицензии, касающей такой работы. Если компания не имеет лицензии, значит, что не имеет права легально заниматься такими делами. Бриш, мәсәлән, бу нәрсәләр белән шөгыльләнеп отырган лицензиясе ба компаниялар белән гәпләшкән макул. Сораш кирәк лицензиясе бамы, юкмы? Шу эш белән шөгыльләнеш
üçün dokumenti var mı yok mu bilmiş gerek. Doğru gelen adama telegramdan danışıp ya bir nereden danışıp pulu verip priglaşeniye satıp alış bu yakışmaz. Следующий вопрос. Если вы работаете год, а вы можете продлить рабочую визу? Да, можно. Если виза, если ID-карта, например, важна год, а в 9-м месяце работы надо сказать, если человек хочет продлить ID-карту, надо сообщить, что я хочу работать, и тогда можно это сделать без отъезда с территории республики, где он работает. Брилик, ID kartasının срок tamam olmuyor mesela 9 aydan keyin işverişçiye aytadı. Ben yine işleyecek mende ana yine 1 yıla ya 3 yıla çözü beredi ID kartasını yine işçi veredi. Gelip git şart hemen Özbekistan'a. Rasvot olmuyor. Şu an üzerinde işverişçinin özü çözü beredi. Зависит где, это самое главное. Есть страны, которые требуют языка. Например, но в Польше без русского языка тяжело. В Германии без немецкого языка невозможно, должен человек использоваться немецким языком минимально на уровне B1, согласно с требованием Института ГТЭГО. Да? Они имеют там свои уровни. Например, мы работаем в Болгарии. В Болгарии можно, только за каждым разом надо спросить и точно сказать. Человек не говорит на языке, и мы спрашиваем работодателя. Либо он соглашается, либо не соглашается. Надо сначала сказать, не можно делать сюрпризов. Polşa'da olmadım diyen de Rusça gepleşip biliş gerek. Bu masa işlep olmadı, viza alıp olmadı, pasol vermedi viza. Germanya için özetini Nemis dilini biliş gerek, bu bir derecesinde. Nemis dilisiz Germanya'da işlep olmadı. Bulgarya'da bunu bir yıl işbirliğiyle aladı, Rusça bilmiydi onu, bir yılları almaydı. Onu elinden aç gerek, bilmezsen bilmemen de iş gerek. İşte barganından ki ne bulmasızlık için, problema bulmasızlık için. Bir yılları kabul etedi, dil bilmiydi onu, bir yılları yok. Onun için onlarda köpleri Türkçe bilirdi. Türkçe bilen koşunu boğanın için. Şunun için bir yılları razı boladı dil bilmeyene, bir yılları razı bulmaydı. Dün bulmadım diyen de verem Rusya'nın bir işe gerek olalım. Рассказывали про Англию и про Германию, да, немножко. И еще про Дубай тоже можете про работу условиях этой страны рассказывать? Да, да, хорошо. Короче, про Англию. Англия не включается в Евросоюз. Значит, что там другое законодательство. Англия искает только и выключено на сезонные работы. Есть одна компания, которая занимается этим, называется ProForce. Все остальные, которые говорят, что собирает, занимается подбором персонала в Англию, значит, обещают неправду. Зарплата в Англии стоит где-то 1500 фунтов в месяц. Для человека, который знает английский язык. За обычное время работы 8 часов в день с понедельника в пятницу. Я просто не доверяю, что за сезонные работы для человека, который не используется английским языком, работодатель согласен платить большую сумму. Потому что если бы платил такой зарплату, нашел бы англичан или людей, которые там живут. Тоже узнаете, что Англия имела колонии в Индии, и граждане Индии имеют другие права, чтобы получить рабочие документы в Великой Британии. Если бы была такая зарплата от Индии, было бы 1000 людей.
Это насчет Англии. Это работа еще, это работа в поле, сезонная работа, где-то от месяца март до месяца максимально октябрь. Про Германию. Я уже сказала раньше, что надо, чтобы работать в Германии, надо знать немецкий язык. Без языка не можно. И тоже есть одна компания, которая в Узбекистане работает, занимается подбором персонала, например, ну, есть то медсестры, обучением языка, потом это такой человек должен сдать экзамен, и после этого можно оформить приглашение на работу и долго работать, это реально. Но без языка, по законам Германии, абсолютно не можно оформить приглашение на работу. Про Дубай. Дубай и Саудовская Аравия, там условия работы почти одинаковые, я имею в виду зарплата, как в Евросоюзе. Говорю про этого поэтому, что там много людей от Индии, Шри-Ланки и Непала. Если бы кто-то обещал зарплату где-то 2000 долларов в год в тамтой стране, от Индии byliby тысячи сотрудников. И еще Саудовская Аравия имеет такие специфические законодательства, с которого возникает момент такой, что работодатель, который пригласил человека, может продать этого человека следующему работодателю. А следующий работодатель может задержать его паспорт, и в таком-то виде человек не имеет права покинуть эту страну и работает почти за копейку. И были такие ситуации, которые касаются граждан Узбекистана. Средняя зарплата в Дубае для людей, которые не знают языка, это базовая зарплата около 400 долларов. Может быть больше, может быть меньше, но не более чем 700 долларов. Самое главное, требуется английский язык, потому что там есть много туристов, которые используются английским языком. И еще есть риск такой, что компания, которая занимается подбором персонала в Саудовской Аравии, это есть украинская компания. Надо точно спрашивать, не имеет легального права, имею в виду лицензию или права страны, чтобы заниматься такими делами. Потому что обещают зарплаты 4000 долларов человеку, и это стоит в трудовом договоре, только договор стоит на арабском языке, никто не может его прочитać, а так, если делается перевод, означает, что эта зарплата jest на год. Англия doğrusunda айтты. Angliyada eğer 2000-2000 yani aytılıp durgan aylıkla aylıkla üçün məsələn şunun işçi gerek boğanda ve de Hindistan'ın özü yetib artadı Angliya üçün. Hindistan sürülənkə ve de şu aylıkla işçi olan adamlar köp. Bu devletten bunlara problema bolmadan Angliya'ya barıb işleş. Üçün əvvəl Hindistan Angliyanın hesabında olan. Bunlara ligot var. Onlara problem olmadı Angliyaya var bir işler. Hindistanlılar için. Bu aylıkta Hindistanlılar işleyen bolar idi. Onun için zor aylık bu anda. Keyin yine Dubai doğrusunda aytıp öttü. Ve de Arabistan'da şimdi bir zakon var. Bir işçi mesela bir yerden priglaşına yuvarıp geldi bu işçi. Şu işçi gapın kıskası bunu mülkü olalı. Yani çakırın adamı. Ana keyin bu pasport Amerika'da alıp yürüyüş hukuku var. Şanlı bunu zakon bağlı Arabistan'da. Keyin halasa yakmasa bir işçi başka bir iş bölgeye satıpan bile bu adamı. Arabistan'da şunu zakon bağlı. Ben mesleğe veren bol aradım. Arabistan'a barmanla kayısı iş buluşundan katı nezer. O anı zakonları başka çe. Umuman başka çe. Я еще хочу сказать, я, как сказала в начале, гражданка Польши, почти 40 лет жила там.
Вижу, что случается в Узбекистане. Посредники обещают людям зарплату 1500 евро в месяц, 2000 в евростране. Хочу предупредить и сказать, что такой зарплаты нету. А если есть, это значит, может быть с налогами. Если снимаются налоги от этой суммы, остается сумма где-то не более чем 1000, даже нету. Например, обещали работу в Венгрии за 700, потом эта сама компания за 800, потом 900. А как я узнала, зарплата 2,5 евро в час. Просто надо поискать информацию в интернете, какая зарплата в этой стране есть, чего реально можно ждать и за что человек едет. Məsələn, Vengriyanı reklam etdilər. Birinci 700 dollar, keyin başda 1.5 dollar, keyin 900, keyin 700-də bir reklam etdilər. Bir anda bu Vengriyada onun adlı işçiyə onun aylıq yox. Keyin verdə səhətinə 2.5 eurodan bərədi Vengriyada. Onçəli köp pul yox verdə. Prosto adlı işçiyə. Yaxşı, yəhətkanın deyil, yaxşı aylıqlı iş. Ola, şunun yaxşı karını yəsi borçlu gərək onun üçün. Nə qədər onlardan da bir yerə? İyi, bizə YouTube-da kanalımız var üzərimizdə, Vizavi Informasyonlu Center deyən, şöyrəm, Qudakalasa köp nələ doğrusunda informasiya taşıyımız. Avropada işlər, məsələn, nələrə doğrusunda nişə bir geçsə olardı, dokumenti taqlaşılaması doğrusunda video taşıb varamız şöyrə. Spasiba, təqda. Yenə savarlar bolsa, komentariyə yazınla, qoldan gəlincə cavab verəmiz üzərimizin kanalda, Kerimbayni kanalında. Bu da qalasa yenə taşıyımız rol etkilərini videolarını.